Корень силы от кашля и усталости. Когда простуду не отпускает, а сил нет, поможет корень, проверенный веками. Он очищает дыхание, прогревает изнутри и возвращает энергию. Возьмите 1 столовую ложку измельченного корня солодки. Залейте 250 мл воды, доведите до кипения. Томите на слабом огне 10 минут, затем настаивайте 30 минут. Пейте по 1/4 стакана 3 раза в день до еды. Можно добавить немного меда и щепотку фенхеля для усиления действия. Курс от 7 до 10 дней при кашле и общем упадке сил. Этот отвар не просто смягчает симптомы, он вычищает болезнь и дает телу новое дыхание.